Ну, будем э, вот так, более так смягчающая Венера падает по Канадскому по, уроку под знаком ОМОНа, и она так более-менее благоприятствует вот этой ситуации, а что в принципе не должны гражданские умирать в вот В Черниговской области могут быть сложные ситуации, особенно понедельник, вторник, это 29-30 сентября, <сосы> Потом у нас может быть очень такая сложная хмельницкая ситуация, хмельницкая область, это прям среда, четверг, пятница, mm -hmm. будьте внимательны. А может быть сложная ситуация у нас полтавская область, да, вот там тоже это может быть прям 24-25 число, да. То, что может быть Житомирская область у нас, прямо рядом с Киевом, это тоже 26-27 число, то есть вот как бы вот сюда быть внимательным. По суммам могут очень нещадно бить, особенно это касательно вот прям Луна в соединении с Марсом, среда, 4, 24-25 число, то есть сюда куда-то может происходить вот такая вот ситуация. Ну и могут устроить Армагеддон Одессе прямо на выходные, дорогие друзья, это может быть прямо 27-28 сентября, да, поэтому будьте внимательны, до 29 сентября Одесская область, порты, то есть вот эта инфраструктура портовая может быть вот с этим связана, удары по железной дороге могут продолжаться, да? вот такая вот ситуация. Да, и Луск у нас в Западной Украине тоже туда что, что-то может долетать. Будьте внимательны, тоже это пятница, суббота, воскресенье, 27-28 числа. И даже 28. И я так скажу, что вот да, особенно могут быть на выходные, 26, числа, да, 26-27 число. А, тем более у нас Днепр под знаком Стрельца, и будет вот противостояние к вот Луне в Стрельце, да, поэтому вот у нас вот такая вот ситуация может быть с Днепром на выходные, вплоть до воскресенья. Это вот такое mm -hmm. С исчезанием ада Черной Луной, 20 числа октября, это может быть уничтожение нашей энергострук... э, инфраструктуры, всего чего бы то ни было, да. Очень плохой год для Рената Ахметова, понимаете? Он встретил свой день рождения в затмении, считается, если ты встретил затмение свой день рождения, теперь полный капец, извиняюсь, и с детства и вообще все, что можно быть. Как мы понимаем, он обал энерго все у Рената Ахметова, потому уничтожение всей вот этой инфраструктуры, связанной с электрикой, энергетикой, может сильным образом связано быть с затмением, которое в день рождения Рената Ахметова связано. И вот сейчас буквально вот морской знак Скорпиона, знак разрушения, и он будет там до 5 ноября. Я об этом в своем телеграм-канале написал, поэтому можете подписываться. Латрос Астра – это есть такой телеграм-канал у меня. Там на каждый день у меня лунный календарь. И вот, вот такая вот жуть, жесточайшая ситуация у нас будет продолжаться вплоть до 5 ноября. Уничтожение всего, чего есть, энергетики Украины. И вот начнут они буквально вот сейчас у нас 24-25 сентября. Вот сентября в ночь на 24 в ночь на 25 сентября самые опасные удары могут проходить и по Киеву в том числе, могут бить и по правительственным кварталам, и главное, прежде всего, по мостам, энергетикам, да, энергетике и вот все, что касается этого именно в Киеве. Да. Поэтому, дорогие друзья, будьте внимательны, безопасности Сейчас начинается Армагеддон именно со столицы. Ну и знак Скорпиона у нас вот сейчас под этим знаком у нас Запорожье. Смотрите, как они уничтожают сейчас Запорожье, начали взяли за Запорожье, понимаете? Ну вот они считают, что пересечь легче всего реку Днепр будет через Запорожье, чтобы, значит, из левобережья выйти в правобережье Украины, а дальше уже идти на Одессу или бы захватить власть в Молдове. Я об этом уже несколько месяцев назад говорил, что если захватят они власть в Молдове, то они могут напасть на Одессу. То есть не главная точка Одесса. Сейчас мы слышим от Соловьева, что Одессу надо стеречь с лица земли. То есть у них главная ключевая цель вот это ближайшего полу, полугода, да, это взять Одессу, либо ее уничтожить с лица земли полностью, как это говорит Соловьев, либо просто захватить главный порт Украины. Вот такая у них сейчас идет задача. Но они понимают, что пока они Днепр не пересекут, то есть до Одессы они не доберутся. То есть главная такая у них лежит задача. Поэтому да, в ближайшее время, 24-25 сентября в ночь, даже с 23 на 24 и даже по 26 могут вообще очень серьезным образом уничтожать Киев и устроить очередной Армагеддон из тысячи вот этих всяких БПЛА вместе с ракетами. И вот это все вот в ближайшее время они могут сделать. Вот недаром они так запасались, припасались, не сильно атаковали последние недели, но вот делали вот такой запас. Особенно после того, как мы сейчас напали на их Москву, конечно, должна быть ответ. Но как это так? На Москву наши БПЛА летели, значит, надо теперь по столице Украины ударить. Поэтому, дорогие друзья, друзья будьте внимательны. Самый опасный вот сейчас, да, действительно, период для Киева будет существовать. Человек со стрелой, солдат, готовый к бою, воин с копьем. Короче, нам поставка какого-то оружия абсолютно нам необходима, будет предложена Европа, и финансирование будет происходить этого. Да. Что это? То, что э, Дания заблокировал Дональд Трамп э, ракеты ПВО, да, Петро, которые нам должны были поста поставляться, будет некая такая компенсация за это. А, ракеты айрис немецкие, например, да, СМТ-500, может быть, из Италии там, и так далее, то есть чтобы наше ПВО было нормальным, в хорошем рабочем состоянии этой зимой. Видите, какой гад Дональд Трамп запретить продажу оружия под ранее э, контрактом, которые уже были конкретно подписаны в Дании, да, то есть он просто это все прорвало. Слушайте, ну такой мошенник сидит в Нью-Йорке в Нью-Йорке, Вашингтон, тем, где он был. А Масс в знак Скорпиона, и вот Кабы могут целую неделю лететь именно в Запорожском направлении. А вот Харьков, вы знаете, вот как-то штиль какой-то у Харькова, не так его будут нещадно бить, как раньше, да, могут быть какие-то прилеты. Но, слава тебе, Господи, вроде бы нет такого по Харькову, что вот было раньше, да. Такого я не вижу на этой неделе. Ну, значит, жители, гражданские жители Харькова на этой неделе не будут так страдать, как раньше.